Короче, ребята, у меня снова не записался мой голос, так сказать. Поэтому будет это видео, получается, без комментариев, но со звуками. На этот раз я Сегодня на работа следующий немного ролик затянулась. подготовлюсь хорошо и надеюсь, что у меня получится офигенный звук. Нужно выбираться отсюда. Черт! Какого черта? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? А? Так,
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Твою же мать! Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать.